хочешь сделать мир лучше? Дай пролить. Но ты слишком беспечен. Господи, никто не хватает. Ты играешь в Бэтмена, Даешь правосудие. ты же еще ребенок. Поверь, когда-нибудь твоя сила понадобится. И ты выбираешь момент, момент выбирает тебя. Аж мурашки пошли. Стой, ты это лопаешь тащил. Папочка отрастил усы. Когда я был в изгнании, я обнаружил источник невероятной энергии. Большое дело. Первый пункт в списке больших дел. Надеюсь, не опоздал. Прости, так ты кто? Я Тейлз. Ясно. Вот как мы поступим. Шаг первый. Раздразни врага. Шаг второй. Понятия не имею. Легко делать. Прогноз на сегодня. Вероятность приключений 100%. Вернуть отправителя. Смирись, тебе моей силы не видать. Но похоже, что я нуждаюсь в твоей силе. Где мои манеры? Соник, знакомься, это Наклз.